Всем привет! Очередная посылочка Алиэкспресс радует. Так, на почту приехало сколько чего шла и стоит. Расскажу, под видео напишу. Вот оно. Значит, что высылал? Хлопчику высылал, значит, вот эти вот оплеточку для отсасывания лишнего припоя, удаления. Вот. А здесь вот такой вот коврик. Интересно, он... Его даже и не распечатаешь. Он полностью запечатанный. Так что я даже и не покажу. Ох, опять ударяется все. Ударяется у меня, ударяется. Значит, как-то бы мне этот коврик показать. Значит, здесь, если видите, специальные есть отсеки. Вот. Может, как-то его... Так, если видно, да? Специальные вот отсеки слева видно. Вот, сверху, снизу. Нет, снизу, только сверху. Вот. И так, может как-то отключить это питание. Может сейчас как-то оно... Не. Хуже без этого, без освещения. Ну, значит, вот такой вот коврик. Он не скользящий. Здесь обычно занимается сотрудник мобильный. Тут же какие-то маленькие открутил винтики сюда, что-то, пинцетик, и все, и вот будет работать. Значит, сколько стоит, что за продавец, напишу. Вот такая вот посылочка. Ничего, собственно, такого. Ну, коврик то, что надо. Для работы очень практичная вещь. Поэтому, если кто занимается, особенно мелкими деталями, вещь незаменимая. Так что вперед за покупками, кому есть кайф. Ну все, покеда, такой маленький обзорчик.